And the sad, sad faces of the weary and worn, live in bad, bad places that are dreary and torn, and a distant... The void, but somehow different this time. Surprised I can pull you into this place? The outsider marked me long ago. I made you flee your precious tower and turned your father into cold stone. How difficult for you. When I was young, sweet Jessamine and I were closest sisters, sharing a secret. Emperor Caldwin had another daughter, born in shame to a kitchen maid. Am I dreaming? If not, how is Delilah doing this? Games in the tower, but at night I'd go back to the servants' quarters to cockroaches and thin gruel. Emperor Daddy would visit and tell me if I was good. Next year I'd be old enough to come to court to be a princess. Then one day, pretty Jessamine broke something worth a fortune, and the spymaster caught us. She claimed I did it, and he whipped me in the garden house until I bled. My mother lost her kitchen job, and that night we were out on the streets with no place to sleep. I didn't break it. Would you like to tell me what it did? We were just playing. My lady Jessamine. What is your name? It was her. Delilah's life. She broke it. Nastiest parts of Dunwall, ending up in debtor's prison. Jessamine died quick on an assassin's blade, but my mother lingered for weeks after a fat guard broke her jaw. They threw me out when she died. I looked up at the lights of Dunwall Tower and swore revenge. Washing bedsheets in a brothel, I painted on the side, until Anton Sokolov took me as a student. That's the polite word for it. I was crafty even before the outsider marked me, and survived the worst the Empire could offer. Now, it's your turn. My mother's sick. She needs help. Your mother kicked off while you were out begging. She's another bag of bones now, girl. What? No! Her sentence is served and she'll be tossed out with the others. You can't stay here anymore. To know whether my dear old aunt is telling the truth or not. When I was young, the loyalist conspiracy that kidnapped me also took Anton Sokolov. They brought him to the pub where I was being held and locked him in a cage meant for dogs. And you know what? Sokolov laughed at them. He taught me lessons and told me funny stories. He seemed immortal. His mind shaped our age. That's changed. The old man I rescued doesn't talk much. He eats what we give him, groans in his sleep, coughs out blood. I thought he'd tell me the secret to defeating Delilah and saving the Empire. But
I'm not even sure he knows where he is. It wasn't a dream, was it? Am I to blame for Delilah's bitterness? No. She's the one who orchestrated the coup. Our decisions have weight. I feel my time drawing to an end. Soon. Что ж, ребят, всем привет, с вами снова я, Артём. И мы с вами продолжаем проходить Dishonored 2. И у нас миссия номер 5 под названием «Королевская кунсткамера». В общем, традиционно она у нас будет поделена на две части. Потому что в первой части мы, скажем так, будем только окрестности осматривать с вами, а, соответственно, во второй части уже в саму кунсткамеру проникать и, соответственно, все там уж собирать. Также, да, проходим со всем лутом, то есть я вам показываю, естественно, что где все вообще лежит. А также я вам буду очень признателен, если вы поставите под этим видео лайк, напишите комментарий, подпишитесь на канал, потому что это очень сильно помогает развитию как самого видео, так и, в общем, собственно говоря, канала в целом. А мы, в общем, с вами начинаем. Как видите, да, я прокачался кошачий прыжок, потому что... Ну, просто потому что нам больше некуда, по сути, уже руны девать. Соколов's making better progress than I would have expected. Good to see you're still with us. Thank you for helping, Anton. Соколов's not the only one making a rapid recovery. I'll be good enough to leave soon. There's a lot to do. Of course, unless the Duke falls, he'll undo my best efforts here. Then we'll have to make sure Duke Luca Abel doesn't overstay his welcome. Karnaca's key leaders are flawed, for certain. After all this is settled with the Duke, and the time of the coup has passed, whichever ones are left standing could change things here. Consider that. As you come face to face with the Duke's remaining associates. I appreciate your thoughts on the matter, Alexandria. Также, да, естественно, проходим с вами по стелсу. Вот эту часть, то есть вторую. Соответственно, первую часть мы с вами проходили по мясу, если так можно сказать. А эту решил пройти по стелсу, я как-то... ...help him with a rather complicated problem. It would have enabled him to make his clockwork soldiers at a fraction of the cost. Clever man. Not clever enough. What's wrong with people like that? A restless mind and an empty heart, perhaps. Jindosh would have snuffed me out as soon as he got bored. I appreciate what Emily did for me, freeing me from that place. I searched for you, Anton. I would have found you. I knew you'd try, Megan. They kept me going after they gave me to Jindosh. Either way, you're back now. I'm glad. В общем-то, да, я вам стараюсь показывать все записки. Вот такие вот. Кому интересно, то читайте на паузе. Anton, when I brought you back, you could barely speak. But it's been 3 days. They tortured him. His body is covered with bruises. Delilah has the throne, and my father is... missing. This is Anton Sokolov. The greatest mind in the Empire. No, Emily. Megan is right. I can make electricity move from one side of the room to the other, but Delilah is beyond my understanding. When I came to Sir Konos, I meant to leave everything behind. But when the assassination started, I couldn't ignore it. By the time Megan and I connected the murders to the Duke, it was too late. The Crown Killer came for me. It kept me alive from my knowledge, but I saw things. Jindosh often had a visitor, Brianna Ashworth. She's the curator of the Royal Conservatory. Yes, Ashworth is dangerous, as obsessed with the occult as Delilah. Apparently, she's working on a device called the Oraculum. There's more to her than either of you know. If Ashworth is one of Delilah's lieutenants, I need to eliminate her. Who knows what this device is capable of, or what she's up to.
общем, да, здесь... Jindosh won't be making his army of clockwork soldiers. На этой миссии у нас 3800. There's a spark in your eyes. Something other than hate, which surprises me given all that's happened. 3813 монет. Так, оглушающая мина пригодится. В общем, тут у нас дневник Антона Соколова. Картинка Далилы. Делайлы, если быть точнее. But there might be some resemblance. Painted from memory. While trying to learn more about what the Duke of Sarkonos was up to, I began hearing a name I hadn't heard in almost two decades. Delilah Copperspoon. We painted together for a time, but her obsession with the occult and the Caldwin family took her out of my circles. I saw some of her paintings. Beautiful, but somehow sinister. You knew Delilah? All this time traveling with you and you never mentioned that? My past is none of your business. You don't own everything, Empress. Another life. Megan came to Karnaca to reinvent herself. Maybe I did as well, but the Duke of Sarkonos had other ideas. Так, тут еще воспоминания об путешествии на Пандусе. Сейчас я вам, кстати, все их в правильном порядке дам почитать. Тут их четыре части, вот это вторая. Так, это, по-моему, здесь вот, да, у нас четвертая. В общем, сейчас, смотрите, вот у нас тут лежит первая часть. Сейчас я ее для вас так вот перемотаю. Кому, опять же, интересно, доставьте на паузу. И, соответственно, читайте. Тут у нас вторая, третья и четвертая вот в этой комнатке. Соответственно, вторая. Так, потихоньку. А тут у нас третья. И, соответственно, четвертая. Вот все вот так вот. А по поводу того, да, вот по поводу лута, мне кажется, что, как я уже, да, вот несколько раз говорил, то в... В Dishonored его, конечно, в разы сложнее искать, чем, например, в том же самом Воре, в четвертом, если быть конкретнее, да, я, естественно, о нем говорю. Почему? Потому что здесь у вас просто как бы есть вот именно это, ну, как бы в количестве монет он весь оценивается, а не в таком, не в таком режиме, как в Воре. То есть в Воре там я даже видел, некоторые карты даже по луту составляли, а вот в Dishonored у вас так не получится. Почему? Потому что здесь лута его в разы больше, чем в Воре. И, соответственно, весь он, это просто тупо монетки у вас. То есть, это реально, это да, я, скорее всего, думаю, что это возможно, но это реально, это очень долго будет. Вот именно создание, по сути, такой карт, хотя бы даже на одну миссию. We'll take the skiff. I don't want to bring the dreadful whale any closer than we have to. There is a small dock in Syria Gardens, close to the conservatory. That's as far as I can take you. Ready to go? Yes, let's go. There'll be a grand guard presence outside the Royal Conservatory. Inside, be prepared for anything. Ashworth runs with an eclectic crowd. They'll be the real danger. Someday I'd like to know more about how you met Ashworth. I know you would. Trust me, Ashworth is important to Delilah. Which brings up something else. You might be able to exploit the Abbey of the Everyman in removing Ashworth from play. Turns out the Vice Overseer in Karnaca has been watching Ashworth from a hidden outpost near the Royal Conservatory. Check it out first if you want more options. Remember, if she's still working with Delilah, Ashworth is a grave threat. Thanks, Megan. See you soon. Так, ну и погнали. Собственно говоря, все тут клептоманить, что называется. Здесь у нас, в общем-то, изначально две медные проволоки в Варвань. Здесь у нас еще этот
монтажный инструмент. Здесь у нас, да, кстати, по поводу этой миссии. У нас здесь есть торговец, которому на самом деле можно помочь, что мы в принципе и сделаем, потому что он нам даст за это чертеж один. Еще, да, кстати, здесь у нас такая тема, то что здесь у нас только в первой части получается только две руны будут. И, соответственно, они у нас две будут под конец. Все остальные руны, они у нас будут в следующей части. Ну и, соответственно, картины, и амулеты, и всякие такие, в общем, собирательства, которые, как вы знаете, я отмечаю вообще в комментариях, если что, к каждой части. То есть вы там можете посмотреть именно на тайм-коды. Соответственно, тайм-коды — это то, где именно я их забираю. Как-то вот такие вот дела. Сейчас мы здесь вырубаем... В общем-то, вот этих вот наших трех товарищей, там у нас был еще один стражник, как вы видите. Так, здесь у нас район местный, вот тут у него карта, такая вот, вход в кунсткамеру. И сейчас давайте-ка мы их отнесем, потому что у нас под конец этой миссии здесь будет патруль. И я, если честно, не хочу как-то проверять судьбу, в том смысле, что заметит ли он вот этих вот стражников или нет. Поэтому мы их все-таки, я думаю, вот так вот спрячем. Здесь у нас этот патруль не ходит. Поэтому, по идее, они их запалить не должны. Да, этот патруль, он появляется под конец миссии. То есть, когда вы уже к Меган возвращаетесь. А здесь у нас, в общем-то, в уголке есть еще монетки. Вот тут вот они лежат. И, собственно говоря, к этому моменту у нас должно быть... так, погоди, не то включил. Вот, 213. 213, соответственно, все мы пока что взяли. Еще сейчас мы одного стражника вот туда вот к всем двоим унесем. Чтобы им там вдвоем тоже не скучно было. Втроем-то веселее, чем вдвоем, да? Сейчас мы, в общем, да, заглянем к этому торговцу. Это у нас, да, если что, торговец на черном рынке. Соответственно, мы его под конец, под самый обкрадем. Почему под конец? Потому что он дает чертеж. То есть нам, соответственно, этот чертеж нужен. Потому что мы играем на весь этот, на весь лут, грубо говоря, на все коллектаблсы. По сути, да, вот он за вот этот вот квест его как раз-таки выдает. То есть, ну вот за свой. Так, здесь у нас монетки 3. Еще одна газета. Вот такая вот. Так, и сейчас пойдем выяснять, что у нас здесь на крыше. Здесь у нас на крыше вообще 3 стражника. Один этот еще, типа, элитный. Какой-то там он в красном, да? Конечно, молодцы, вы делаете вот такие вот дверки. Вообще прям... Эмили! Эмили, не тупи. Так, все хорошо, они встали. Сейчас мы их связываем доминошкой и вырубаем одного. Я не знаю, по-моему, если как бы они вот смотрели бы сейчас друг на друга, тогда бы они, возможно, бы увидели, ну, как бы кто-то из них заметил труп, а то, может, даже и двое. Поэтому я не знаю, я как-то вот люблю вот это вот домино использовать, в принципе, тогда, когда они друг на друга не смотрят. Ну, либо же вместе с этим, с гипнозом, естественно. То есть, ну, с гипнозом они как бы вообще друг на друга. Ну, они, грубо говоря, вообще ни на что не реагируют под гипнозом, логично, да? Поэтому, в общем, такие дела. Вот, да и, в принципе, как я уже вам говорил даже несколько раз, то с гипнозом одним только за Эмили, в принципе, на изи можно пройти все. Я-то вот себе как бы качаю вот эту доминошку, чтобы просто как бы больше народу вырубать, не знаю, там с дротика того же самого. Потому что здесь как бы количество дротиков, в принципе, которые вы можете с собой таскать, сократили до 5. Ну, вот этих вот именно усыпляющих имею в виду. То есть в первой части мы их могли, по-моему, 10, да, таскать, если я ничего не путаю, с собой. Вот, а здесь мы можем с собой их таскать 5. Но, соответственно, учитывая, да, то, что... У нас есть домино. Мы, по сути, с этими 5 дротиками можем, по сути, 20 человек завалить. То есть вы можете... Риана Ашворт, curator of the Royal Conservatory. For a while I believed Ashworth has some connection to the occult in Karnaka. Something is happening that I don't understand. The overseers are the forward face of the Abbey, but equally important are our sisters from the Oracular Order. To be direct, I suspect something is wrong within their sect. Subtle changes to the types of proclamations they've been making.
Small but troubling deviations from tradition. But publicly saying anything along those lines will get me accused of heresy by my rivals within the Abbey. Is it possible that Ashworth has infiltrated the Oracular Order? So Vice Overseer Byrne thinks Ashworth is interfering with the Oracular Order. If true, it's another reason she has to be eliminated. В общем-то, да, 450 монет, как видите. В общем-то, да, по поводу способности, как я уже говорил, то с гипнозом, в принципе, можно вообще все пройти, но домино, оно как бы использует, позволяет более экономно дротики, те же самые. То есть здесь максимальная цепь, грубо говоря, да, в которую вы можете связать НПС, это 4. Это, соответственно, да, при полной вообще прокачке домино. И, соответственно, на каждую цепь вы просто тратите один дротик. И, соответственно, таким образом вырубаете, по сути, 20 человек. Вот вам, пожалуйста. Or maybe I could sign my name across your forehead with a knife. Use you as a human billboard. Help! Murderer! All right, no one's coming. What a bunch of cowards. We'll try it again later. Еще, знаете, я вот тут так что подумал. То, что очень странно, что здесь не включили этот коп-режим. Это, блин, было, по-моему, конечно, очень круто. То есть, если бы в Dishonored 2 добавили бы коп-режим, то есть, чтобы вы, не знаю, там, с другом могли играть, он, не знаю, за Корова, вы за Эмили, это, по-моему, было бы прикольно. Очень даже прикольно. Это, конечно, да, я знаю, возможно, очень сильно бы упрощал геймплей, но, по-моему, это было прикольно. Sorry, we're open, but please make it quick. Welcome to my shop. Say... An acquaintance of mine is supposed to be holed up in an office overlooking the Royal Conservatory. Check on them if you're headed that way. I'd check myself, but the streets are locked down. I'd make it worth your time. I'll think about it. See anything you like? Welcome back. Please, take your time. Ну и сейчас мы, в общем, прокачаемся. Прокачаемся мы, да, под конец этой миссии вообще на максимум. То есть все вот именно что у нас есть, мы, по сути, прокачаем. Потому что мы очень много чего собирали, соответственно, да, из монет. И поэтому, в принципе, сейчас можем вообще на что хотим тратить. Даже, я думаю, амулет сейчас себе прокачаю, потому что, по сути, мне больше денег тратить-то и некуда. Хотя, я вам напомню, что амулеты, да, амулеты мы не используем вообще. То есть на мне вот сейчас вообще как бы амулетов нет. Я считаю, что они довольно... хорошо так упрощают геймплей, поэтому как-то нет, не хочу их использовать. Еще нам нужно купить вот эту вот штуку, вот от сейфа. Он нам, в общем, пригодится затем... В общем, зачем, расскажу в следующей части. В общем, потому что там он нам как раз, соответственно, и нужен будет. Сейчас мы, наверное, вот этот вентиль сюда вот вниз отнесем. Тут мы его сейчас сюда вот прилепим, покрутим. Это у нас, в общем-то, ход к торговцу, когда мы его будем оббирать с вами. Вот так вот, я думаю, мы его повернем. И сейчас пойдем... В общем, собственно говоря, дальше. Так, сейчас, я думаю, здесь мы возьмем бутылку. Тут у нас есть один стражник, который порой ходит тут в туалет. Его мы, я думаю, сейчас выцепим. Вот там вот он стоит на этом, на балкончике, скажем так. Вот там вот он, да, вот он сейчас уже отходит. Хорошо. Сейчас, нам надо, чтобы он... Только он это услышал, то есть то, что вот мы кинули бутылку. Соответственно, делаем мы это как-то вот так вот, примерно. И сейчас мы его завалим. Его мы, я думаю, спрячем наверх. Вот куда-нибудь, не знаю, наверх, вот сюда. Почему? Я, в принципе, как бы советую прятать тела наверх, потому что их там никто не найдет. То есть во второй части это уж как-то стопроцентно, потому что здесь, по-моему, NPC в принципе нет, которые наверху вот так вот лазят. Они были во второй части, то есть это, да, вот эти вот ассасины Дауда.
The wall of light was flickering and sparking like crazy. I've seen that too. But whale oil's expensive now, and the tanks run dry. The wind's unpredictable, but it's still better than a bunch of howlers running through the checkpoint and knifing us to death. Yeah, I see your point. Так, ну и, собственно говоря, давайте-ка сейчас мы тоже доминошку заюзаем. Я думаю, как-то, наверное, вот так вот, да, чтобы как бы никто друг друга не видел. И, соответственно, все хорошо. Соответственно, троих завалили, использовали только один дротик. Давайте сейчас мы их всех в домик вот в этот положим. Еще тут с них монетки падают. Нормально так. На самом деле миссия красивая. Очень. Вот это именно кунсткамера. Особенно когда мы будем внутри, там вообще очень все круто выглядит. На самом деле это Королевская консерватория. Я бы как бы лично вот так вот больше эту миссию перевел бы. Но наши... В общем-то, люди, которые переводят Делайлу как Далилу, им, конечно, не знаю, короче. Ну, вы по сути, да, вы по сути так все знаете, какой у нас перевод порой бывает. В общем, еще одна записка. Да, 572, как вы видели, монетки у нас к этому моменту должно быть. Так, тут я хотел посмотреть, смогу ли я допрыгнуть вот до туда. Вот именно допрыгнуть, на самом деле. То есть я не хотел этот блинк использовать, потому что у нас мало этих ман, в принципе, сейчас. А мана у нас не восстанавливается, так что, в общем, такие дела. Так, сейчас мы здесь пролезаем вот такими вот огородами. Угу. Забираем сюда. Тут у нас портсигар, по-моему. Еще 5 монеток. Ну, в смысле, 3 монетки по 5 этих. По ценности, короче. 5. И сейчас мы идем дальше. Так, здесь у нас комнатка типа из разряда карта деньги, 2 ствола. Будет. They probably ran off, you ask me. Must have had a thing for each other. No, she went missing a day before he did. And someone found an officer's pistol in the gutter. I think something else happened. Maybe they went inside the conservatory. Look, Karnak is leaking people. We tell ourselves we're keeping it together, but everyone is afraid of what will happen when it really falls apart. Так, тут у нас 2 стражника внизу. Мы их, я думаю, связывать не будем, потому что они довольно удобно для нас встают. То есть сначала, соответственно, вырубаем вот этого. И потом вырубаем вот эту вот. Так, сейчас мы их тут вот сложим. Тоже вдвоем. Еще и кошелечек. Вот как-то вот так вот скрываем. И здесь у нас как раз-таки вот эта комната. Деньги забираем, амулет забираем. Стволы не забираем, потому что у нас и так пуль полно. Карты нам уж тем более не нужны. Здесь у нас еще соли для ванн. И у нас в кассе есть еще монетки. Так, раз, два, три. Все. Все взяли. Так, тут у нас еще есть комнатушка. Мы на самом деле через нее будем возвращаться с миссии. Но я решил сюда сначала забежать. Здесь у нас, в общем, лежит еще кошелек на 10 монет. Так, сейчас с вами пойдем на крышу. Здесь у нас, да, есть неподалеку одно святилище чужого. И, соответственно, на нем мы как раз-таки закончим эту часть. Следующая часть, как я вам уже сказал, пойдем в саму кунсткамеру. Melinda, you look great. Enrico said to give you his regards.
That donkey-faced cretin can open his wrists for all I care. Did you bring me something? The silver cigarette case, like we agreed? No, listen. I can't go on doing this, stealing for you. I'll lose my job. Do you want to be a servant all your life? You're always talking about leaving Karnaca on a big white boat, never to come back. You spend your days polishing silver cutlery. Come with me, Beatrix. Let's leave. Could we really get passage on a ship? What if they find us? You know I'll protect you, just like when we were kids. I'll think about it. I promise. Так, сейчас мы ее завалим. На самом деле, гражданского тоже, в принципе, будет неплохо завалить, потому что он нам может тут помешать. Дело в том, что мы в следующей части будем много кого вот на той, вот на нижней улице валить. Поэтому она может все это запалить дело. Я, конечно, в этом довольно сильно сомневаюсь, что она запалит, но, знаете, так от греха подальше все-таки. Почему бы нет? Да и тем более мы, в принципе, рядом с ней. Поэтому, в общем, опять же, почему бы нет, да? Вот мы ее сейчас тут завалим. И что я вам хочу на этом сказать? На этом мы, наверное, будем с вами прощаться. Мы сейчас найдем святилище чужого, и на этом у нас, соответственно, часть эта закончится. Так что я вам хочу сказать всем на этом спасибо, то, что смотрите видео. Это, в общем-то, то, что досмотрели до конца. С вами был я, Артем. Подписывайтесь, ставьте большие пальцы вверх, комментируйте, вступайте в группу ВКонтакте, рассказывайте о канале друзьям, добавляйте видео сборное. Все это очень сильно помогает каналу развиваться. И всем... за все это, в общем-то, большое-большое-большое спасибо. И всем на этом до свидания. Всем на этом пока. Into an icy river. But just before mother and father married her off, so many years ago, she found Delilah instead. It was all highways and graveyards after that, never looking back. Vice Overseer Byrne is an ambitious man, but he believes in the Abbey's mission, protecting the good people of the Empire against the likes of us. You know he'd be happier deep down if this ended with Brianna Ashworth's head on a spike. Maybe yours as well.